Я к морю приехал и ринулся в порт. Желанием одним — отыскать капитана, который без лишних вопросов возьмет меня на корабль, что мчит к океану. Я спрашивал встречных матросов в порту. Матросы от смеха попадали в шлюпки. Он шел мимо нас на полном ходу, дрожащей рукой прикуривал трубку. Я ринулся вслед, как шальной ураган. Дыхание сбивалось от быстрого бега и вырвало спину. Прошу, капитан, возьмите на борт одного человека. Мне берег не мил, надоела земля. Все тянет и тянет меня в эту воду. Мне кажется, я на борту корабля смогу обрести дорогую свободу. Он бросил на землю рыбацкую сеть, взглянул на меня и промолвил: послушай, ведь ты обязательно будешь жалеть, как только за волнами скроется суша. И я отвечал: капитан, все брехня. Я так просидел без десятка полвека, теперь я прошу вас, спасите меня, возьмите на борт одного человека. Не ведают люди ни правды, ни лжи, боятся проблем и ошибок, и сплетен. До самого гроба считают гроши, не зная, как много чудес на планете. От солнца и соли горела спина, пока ты свою прибирала квартиру. Мой смелый корабль спешил по волнам навстречу свободе и новому миру.